Храп – очень неприятное явление. Тот, кто храпит, причиняет массу неудобств спящему рядом человеку и вредит себе поневоле. Ведь храпение не дает нормально выспаться, нарушает насыщение мозга кислородом. В итоге на утро жертва этой напасти чувствует себя разбито, сонливо на протяжении всего дня. Основной причиной храпа, как правило, считают отек корня языка, что в свою очередь позволяет почти однозначно говорить о том, что возникли сложности в работе печени. Только восстановив хорошую работу печени, можно избавиться от храпа навсегда. Банальным разминанием корня языка, то есть логопедическим массажем, ты сможешь на время забыть о надоедливой проблеме. Для этого просто выполняй следующие простые указания. Первое. Открой рот. Второе. Слегка высунь язык. Третье. Сделай примерно то, что делал доктор на осмотре деревянной палочкой, только своим указательным пальцем. Засунь чистый палец в рот. Можно использовать стерильные перчатки. Достать до корня языка. Круговыми массирующими движениями придавливая его вниз в сторону подбородка. Четвертое. Также можно подбираться к нему с боков и аккуратно давить в противоположную сторону. Пятое. При отеке корня языка, когда ты будешь его разминать, будет немного больно. Регулируй силу надавливания до комфортного уровня. Нужно просто продолжать массаж до того момента, пока боль не пройдет. Как проходит, усиливай давление до появления снова легкой боли. Повторяй, пока дискомфортные ощущения не исчезнут. Ну вот, теперь ты можешь смело ложиться спать и не раздражать близких своим храпом. Еще один важный момент. При таком массаже языка может возникнуть рвотный рефлекс. Первое. Возьми зубную щетку и води ней по языку от кончика до корня. Таким образом ты определишь то место, при воздействии на которое у тебя начинается рвотный рефлекс. Второе. Зубной щеткой массажируй то место, которое прилегает к определенной тобой точке, но не пытайся продвинуться глубже. Массаж можно делать во время вечерней чистки зубов или специально в удобное для тебя время. Продолжай его на протяжении 10 секунд. Это очень неприятная, но необходимая процедура, которая поможет тебе снизить чувствительность. Третье. Ты заметишь, что через несколько дней выполнения процедуры рвотный рефлекс проявляется уже не так активно. Продолжай выполнять упражнения, по возможности увеличивая время массажа. Четвертое. Увеличь ту зону на языке, на которую ты воздействуешь зубной щеткой. Когда ты перестанешь ощущать позывы рвотного рефлекса при обработке первичной зоны, продвинься немного вглубь. И теперь для тебя главное разрабатывать эту зону. Не нужно сдвигаться очень далеко. Для постепенного снижения рефлекса достаточно углублять проведение массажа примерно на половину сантиметра. Пятое. После преодоления этого барьера начинаем массаж следующей зоны, расположенной еще глубже на 0,5 или 1 см. Если ты не перестанешь после проведения процедуры испытывать рвотный рефлекс, ты справился с задачей. Шестое. Учти, что достижение желаемого результата не произойдет быстро. Тебе может понадобиться около месяца, чтобы добиться снижения рвотного рефлекса. Не прекращай тренировки ни на один день. Впрочем, ради такого дела можно и постараться. Седьмое. В случае, если после того, как ты прекратил выполнение упражнений, подавив свой рвотный рефлекс, а он вернулся обратно, повтори курс массажа. Как видишь, не нужно делать ничего сложного. Ты у себя дома сам можешь проводить подобную процедуру. Близкие оценят твои героические усилия.